Летнее солнце медленно поднималось над горизонтом, наполняя деревню мягким светом. Воздух был теплым и слегка влажным, и река, протекающая через окраину, казалась особенно спокойной. Девушка по имени Мэри Энн проснулась рано и решила воспользоваться прекрасной погодой, чтобы искупаться. Она пошла по знакомой тропинке к воде, наслаждаясь шелестом листвы и далеким чириканьем птиц. Склон берега, покрытый травой, мягко уходил в прозрачную прохладную воду, которая манила ее уже издалека. Мэри Энн осторожно вошла в воду и ощутила приятную свежесть, охватывающую ее тело. Ей нравилось плавать ранним утром, когда вокруг почти не было людей. Река казалась совершенно безмятежной, и девушка расслабилась, погружаясь все глубже и позволяя себе отплыть чуть дальше от берега, чем обычно. Но в какой-то момент течение стало неожиданно сильным. Она не сразу заметила, что его направлением управляют подводные вихри, скрытые под гладью воды, и слишком поздно попыталась вернуться обратно. Паника охватила Мэри Энн, когда вода начала затягивать ее вниз, а мышцы внезапно ослабли. Она несколько раз дернулась, стараясь подняться, но течение неумолимо тянуло ее вниз. Холодная река, казавшаяся спокойной минуту назад, превратилась в ловушку, и девушка начала захлебываться. В это же утро неподалеку от берега проходил мужчина по имени Джонатан. Он давно вышел из тюрьмы и старался держаться в стороне от жителей деревни, понимая, что прошлое оставило на нем неизгладимый отпечаток. Многие избегали его, не зная, что он пытается начать жизнь заново. Он шел по тропинке, стараясь не привлекать внимания, когда услышал всплески воды. Заметив, как тело Мэри Энн исчезает под поверхностью, Джонатан мгновенно понял, что происходит. Не раздумывая ни секунды, он бросился к воде. Его ботинки соскользнули с ног, и он с силой прыгнул в реку, разрезая гладь воды. Быстро и уверенно добравшись до места, где исчезла девушка, он нырнул и нашел ее тело на глубине. Ему удалось обхватить ее руками и, сделав резкий рывок, подтянуть к поверхности. Течение все еще сопротивлялось, но Джонатан использовал всю свою силу, чтобы вытолкнуть Мэри Энн на мелководье. Достигнув берега, он аккуратно вытащил девушку на траву и принялся проверять ее дыхание. После нескольких уверенных движений она закашлялась и тяжело вдохнула, постепенно приходя в себя. Джонатан сидел рядом, наблюдая, как ее грудь снова начинает двигаться в нормальном ритме. Солнце продолжало подниматься, а в воздухе ощущалась смесь облегчения и удивления. Когда Мэри Энн окончательно пришла в себя, она увидела Джонатана, сидящего рядом, и все поняла без слов. В деревне никто не ожидал, что именно он, бывший заключенный, окажется тем, кто спасет жизнь. Но именно так и произошло. Человек, которого многие сторонились, стал героем, доказав, что прошлое не всегда определяет будущее. Если вам понравилась эта история, поставьте лайк и подпишитесь, впереди еще много удивительных рассказов.